Я долго думал, что я могу вам рассказать, в чем я был бы достаточно компетентен, и при этом это могло бы быть вам интересно. И очередной заказ на постройку модели оказался ответом на этот вопрос. Кстати, я строю модели на заказ, если вы еще не догадались. Все ссылки будут в описании. В первой части видео я расскажу о том, какие типы подвесок используются на бунсерах, какие комплектующие для этого лучше подобрать, и как вообще выбрать концепцию, которая подойдет именно вам. Во второй части мы с вами вместе максимально подробно рассмотрим, как строится модель, и я постараюсь рассказать о том, какие подводные камни могут вас ждать. Усаживайтесь поудобнее, мы начинаем. Прежде чем определяться с начинкой и концепцией, я думаю, что лучше всего будет рассказать вам, какие типы подвесок бывают и их плюсы и минусы. Чаще всего встречаются три типа подвесок. Полностью мостовая, передняя независимая и мост, и полностью независимая. Полностью мостовая хороша своей простотой и надежностью. Минимум подвижных элементов и самые сложные при постройке – это подогнать тяги по длине. Делов на 5 минут. Но точность управления и устойчивость на боковых уклонах хуже, чем у других типов подвесок. Ну и, соответственно, центр тяжести тоже выше. Передний независимый и мост сзади. Намного более точная и острая рулежка, более интересное поведение на рельефе. Но при этом намного больше подвижных элементов и, соответственно, точек отказа, где что-то может выйти из строя. Плюс, честно вам скажу, при постройке нужно абсолютно четко и точно понимать, как это работает, чтобы ее сделать правильно. Про полностью независимую можно сказать, что она используется на проектах типа очень сильно тюнингованных квадроциклов. Если говорить про плюсы и минусы, можно смело умножать на 2 все то, что я говорил про предыдущий тип подвески. Мы же сегодня будем делать полностью мостовую модель. Окей, с типом подвески разобрались, теперь переходим к концепции. Если вас воображение обошло так же, как и меня стороной, то поищите вдохновение в интернете. Instagram, Facebook, Pinterest и другие платформы изобилуют фотографии настоящих бонсеров. Скачайте несколько, посмотрите, подберите, может быть их можно как-то между собой скомпоновать, взяв нос от одного и зад от другого, а крышу от третьего. Старайтесь найти как можно больше фотографий одной и той же модели с разных ракурсов, чтобы понимать, как модель на самом деле выглядит с разных проекций. В конце концов, вы можете наделать скриншотов с видео, где есть модель, которая вам понравилась. Если же вы в состоянии представить, как должен выглядеть каркас вашей мечты, я все равно рекомендую посмотреть, как сделан у коллег со всего света, чтобы понять некоторые нюансы геометрии, компоновки, подвески и так далее. Поверьте, на это стоит потратить немного вашего времени на этапе подготовки. Окей, с концепцией разобрались, теперь можно поговорить о начинке, так как от нее зависит то, как вы будете строить вашу модель. В большинстве своем настоящие бонсеры сильно крупнее настоящих автомобилей, и поэтому донора для вашей модели лучше выбрать тоже покрупнее. Вот мой стандартный набор комплектующих, который я рекомендую брать клиентам под проект. Мосты. Самым оптимальным вариантом для постройки радиоуправляемого бонсера будут мосты от Axial Wraith, либо же Bomber, они же AR60. На худой конец от G-Mate GOM. Ширина мостов в районе 300 мм, что позволяет поставить огромные колеса, и это не будет смотреться нелепо. Плюс по надежности, запчастям, тюнингам и прочим расходникам у них просто нет конкурентов. Коробка. Тут существует огромное количество вариантов, но я чаще всего в своих проектах использую коробку от Axial CX10 первого поколения, либо же одноступы от второго поколения, что по сути одно и то же. Причины примерно те же, что и с мостами. Супер простая, надежная, предсказуемая и ремонтопригодная коробка из всех, что существует. И если с мостами вы не сможете сэкономить, то вот такая коробка сейчас стоит 1200 рублей у китайцев, и поверьте, она нормально работает. Карданы. Тут я рекомендую смотреть по бюджету. У всех разные возможности, и поэтому вы можете купить как самые дешевые солишки, так и мипы за почти $100. Но сразу хочу вас предупредить, не покупайте карданы раньше, чем вы определите, какая колесная база будет у вашей модели. Про это мы поговорим во второй части ролика. Поэтому в описании под этим видео я оставлю ссылку на те карданы, которые я использую абсолютно во всех своих проектах без исключения. Кроме очевидного плюса в виде скромной цены, я должен рассказать об еще одном моменте. Эти карданы можно удлинить. И в конце видео я вам покажу, как это сделать. Электроника. Тут я на самом деле могу лишь подсказать, в какую сторону смотреть. Само собой, мотор должен быть бессенсорный. Где-то на 2500-3000 кв. Можно, конечно, чуть-чуть побольше. Я считаю, что сенсорный мотор здесь не особо нужен, потому что вам нужно залетать в гору, и здесь плавность хода не особо нужна. Регулятор оборотов желательно влагозащищенный на 75-100 ампер, умеющий работать с 3С батареями. Если же у вас есть подходящий регулятор, но он не влагозащищенный, перейдите по подсказке и посмотрите видео, где я супер подробно рассказал, как загерметить электронику. Серво нужна позлее, на нее будут приходиться достаточно большие нагрузки и удары, и поэтому здесь лучше не экономить. Очень неплохим вариантом будет SAVOX 1210 или 1220. Да, не очень бюджетный, но зато проверено годами. Аппаратуру можете выбирать на свой вкус и кошелек, главное подберите такую, чтобы вам хватило каналов на все, что вы хотите установить в свою модель. Вот, к примеру, мой набор электроники, который уже годами кочует с одной модели на другую. Конечно же, все, что я показал, не является истиной в первой инстанции, и вы можете брать те компоненты, которые больше нравятся вам.
Просто я решил показать то, что обычно я рекомендую своим клиентам. Отлично, основные моменты подготовительных работ мы проговорили. Теперь мы наконец-то можем перейти к стройке. Постройка радиоуправляемого баунсера всегда начинается с определения колесной базы и расположения узлов трансмиссии. Если вы посмотрите на прототипы, то они все достаточно вытянуты, и поэтому колесная база должна превышать ширину где-то процентов на 30-40. По моему мнению, золотой середины будет 370-390 мм, но возможны и отступления. Допустим, на моей модели колесная база 430 мм, и ей это очень прилично. По расположению компонентов существует огромное количество вариантов, но в нашей мастерской за эталон мы взяли вот такую компоновку. Коробка посередине и по бокам мотора ЭКБ. Максимально низкая развесовка и достаточно простой доступ для обслуживания. Конечно, в зависимости от компонентов будет зависеть то, как вы будете их располагать в модели. Но я хочу предупредить вас о некоторых моментах, которых вам действительно стоит избегать. Ни в коем случае не располагайте аккумулятор с задней части модели. В противном случае вас будет постоянно опрокидывать назад, и вы не заедете ни в одну горку. Если есть необходимость что-то расположить сзади модели, пускай лучше это будет электроника. Она весит не так много, и ее влияние на развесовку будет минимально. Аккумулятор можно располагать на носу, но нужно стараться делать это как можно ниже, чтобы не поднимать центр тяжести. В противном случае вы не удержитесь ни на одном боковом уклоне. На этапе проектирования постарайтесь сразу продумать, как вы будете ставить и доставать аккумулятор из модели, как вы будете снимать и устанавливать коробку для обслуживания и так далее, чтобы сразу продумать все эти нюансы. Например, чтобы у вас не получилось такого, что вам нужно откручивать тяги заднего моста, чтобы обслужить коробку. Не повторяйте моих ошибок. Когда определитесь, можно начинать гнуть основной профиль рамы. Лучше всего разложить коробку и мосты на столе и подвигать их относительно друг друга. Тогда вы сможете понимать, какое расположение подходит именно вам. Когда определитесь, можно начинать гнуть основной профиль рамы. Возьмите трубки с запасом. Чтобы согнуть две абсолютно одинаковые половины, просто смотайте трубки малярным скотчем. Я уже показывал этот способ раньше, но думаю, стоит о нем напомнить, так как я постоянно его использую в работе. Кстати, чтобы вам было удобнее, пока трубки смотаны скотчем, вы можете сделать на них сразу две одинаковые засечки, чтобы вам проще было отцентрировать их относительно друг друга. Когда боковые элементы рамы готовы, их нужно соединить вместе. Для этого я обычно использую временные перемычки. Да, конечно, иногда я делаю сразу нужные по геометрии, но чаще всего я не успеваю все как следует продумать. Когда впаяны постоянно поперечно с ушками подтяги, можно убирать времянки. Просто разрезаем и без сожаления их выпаиваем. Затем нужно сделать деку более прочной. Для этого впаиваем продольные трубки. Отлично, теперь можно припаять ушки, к которым в дальнейшем мы будем прикручивать тяги. Чтобы попасть по ширине, лучше всего использовать некую дистанционную шайбу. Вы можете сделать ее из трубки, я же использую шарик от наконечника. Но сразу хочу вас предупредить, что после такого использования шарик пригоден только для пайки. Примерно вот так должна выглядеть рама баунсера на данном этапе. Теперь нужно сделать площадку, к которой будет крепиться коробка. Я перепробовал кучу различных вариантов крепления коробки к клетке и в итоге пришел к вот такому варианту. Берем квадратную трубу 25 на 25 и распиливаем ее вдоль, чтобы получился P-профиль. Для более простой разметки пару лет назад на лазере я заказал вот такой шаблон. Теперь мне не нужно ничего вымерять. Я просто приложил, разметил, просверлил, готово. Дальше ничего сложного. Отмечаем, где будут проходить трубки, и напильником делаем пазы. Сточив лишнее, припаиваем кронштейны к раме. Вот так коробка с мотором будет располагаться в модели. Легкий и удобный доступ к мотору, вал коробки по центру – кайф. Основа рамы готова, теперь можем начинать делать экстерьер. Прежде всего хочется сделать нос. Для этого располагаем передний мост и на нужном расстоянии загибаем трубки так, чтобы серва могла уходить в раму при полном сжатии подвески. Уж извините, но за кадром загнул трубки и спаял. Слишком неудобно было это все снимать. Примерно так же поступаем с задом. Отрезаем лишнее и впаиваем перемычку. Чтобы было удобнее центровать трубки между собой, я использую прием, который мне показал друг и коллега мастерской Петр. Берем обычный гвоздь диаметром 3,5 мм, сверлим в трубке отверстие такого же диаметра и собираем все это воедино с помощью кусочка гвоздя. Простота и надежность. Теперь можно начать наращивать мясо. Для понимания объема лучше будет сначала припаять боковины, образующие линию крыши. Обратите внимание, что многие трубки я креплю с помощью малярного скотча. Супер удобно и эффективно. Правда, должен предупредить, что для коротких трубок такой не подойдет, и позже вы увидите почему. В процессе постройки не забывайте проверять геометрию. И сейчас я вам покажу лайфхак, с помощью которого вы можете это делать. Берем две линейки и соединяем их накрест.
Вот так. Если принять за константу то, что наш стол плоский, то мы можем промерять высоту и положение трубок, отсчитывая координаты от плоскости стола. Притом таким способом вы можете даже определять угол наклона трубки. Убедились, что все ровно, и припаиваем. Для жесткости впаиваем поперечину в том месте, где у обычных машин верх лобового стекла. Основной монокок клетки готов. Теперь начинаем добавлять трубки для внешнего вида и жесткости. Чтобы понять, где будут точки крепления передних амортизаторов, нужно сделать нос. Тут нет никаких особых секретов, просто помните, что симметричные трубки мы гнем сразу. Если у вас сходятся 3 трубки в одной точке, старайтесь паять их одновременно, а не по очереди. В противном случае вы будете пережигать металл, да и паять по месту спайки намного труднее. А теперь смертельный номер. Одновременно паяем 6 трубок. Если вам кто-то будет говорить, что такой узел можно спаять обычной туристической горелкой, просто покажите ему это видео и попросите повторить. Отлично, жесткости носу придали. Теперь можем заняться креплением передних амортизаторов. Из листа оцинковки 1,5 мм вырезаем кронштейн и припаиваем к каркасу. Заказчик просил сделать крепление под 2 амортизатора. Желание клиента – закон. Всегда. Добавляем перемычек на нос, чтобы закончить с ними, и переходим к задней части. Зад делаем по тому же принципу, что и верхнюю перекладину крыши. С помощью гвоздя спаиваем симметричные половинки и припаиваем к каркасу. Отлично, форма зада понятна, а значит можем довести подвеску до ума.
так как точек крепления задних верхних тяг все еще нет. С помощью линейки такой-то матери размечаем, где они должны быть. Два кусочка трубки, одетые на электрод, это отличный вариант паять подобные симметричные элементы. Можно сразу видеть, если будет перекос. Вы резонно можете задать мне вопрос, почему я делал дополнительные точки крепления, когда они уже есть на деке. Рассказываю. Человек попросил меня сделать заднюю подвеску, где амортизаторы приходят на нижние тяги, и тяги, соответственно, параллельно. Спойлер, такие тяги мы делать не будем, но тем не менее геометрия и конструкция уже немножечко отличается, и поэтому точки крепления надо перенести. Припаиваем кронштейны амортизаторов на раму. Они сделаны по образу и подобию передних, так что особо заострять внимание на этом месте я не буду. Добавляем раскосины, которые придадут прочности и объема, чтобы корма не выглядела как флетбед у пикапов. Настало время перейти к достаточно важному и ответственному этапу постройки нашей модели – расположению аккумулятора внутри. За 6 лет, что я занимаюсь постройкой именно каркасов, я перепробовал кучу вариантов и в итоге остановился на самом простом и эффективном, по моему мнению. Сначала прикидываем, насколько низко мы можем расположить аккумуляторную пластину так, чтобы она не мешала коробке, тягам при полном сжатии и остальным элементам внутри каркаса. Важный нюанс. Прежде чем припаять эти трубки, я рассверлил их сверлом 4 мм на глубину 5 мм, для того, чтобы в дальнейшем впаять в них резьбовые втулки. Более подробно про это вы можете посмотреть видео по подсказке. Механика — это, конечно, здорово, но без электроники это все никуда не поедет, а значит, для нее нужно подготовить место под капотом. Тут нет ничего сильно мудреного. Кидаем две перемычки на нос и на олово впаиваем пластину с крепежными отверстиями. Можете не переживать, что электроника улетит вместе с пластиной при перевороте, потому что олово не выдержало всех превратностей судьбы. Такие длинные швы вдоль трубки достаточно надежны. В конце концов, на моей модели дека зашита листом с помощью олова, и я все еще не сумел ее оторвать. И, конечно же, финальный штрих. Поздравляю, вы великолепны. Осталось только собрать шасси и посмотреть, что вышло. Про то, как сделать тяги, я умышленно не стал вам рассказывать в этом видео, потому что на канале есть отличный видос, где Ваня супер подробно об этом рассказал. Переходим по подсказке и смотрим. Кстати, чуть не забыл рассказать про удлинение карданов. Идем в автозапчасти и покупаем вот такие шестигранники на 6 мм. По приезду одеваем карданы и в исходном состоянии замеряем, насколько нужно удлинить. Нам нужны оси длиной примерно 70 мм.
Столько отрезаем от прямой части шестигранника. Но шестигранник нам никак не закрепить, а значит нужно обточить его до цилиндра. Зажимаем обрубок в шуруповерт и, придерживая через подшипник, обтачиваем до нужного диаметра. Делаем лыску под установочный винт и собираем все в кучу. Вот теперь она готова. Наверное, это все, что я мог рассказать вам о постройке радиоуправляемого баунсера. Отмечайте меня под своими работами в соцсетях. Я с удовольствием на них посмотрю, лайкну и самыми интересными даже поделюсь у себя. Спасибо за просмотр, крутых вам проектов и помните, в кастомайзинге главное это В первой части видео расскажу вам о том, какие типы подвесок используются, какие компоненты лучше подобрать для постройки радиоуправляемого баунсера,